Я вот сейчас начал еще на самолетах дополнительно бояться летать. Я за жизнь, наверное, уже раз 600 слетал. А вот сейчас вот начал бояться, потому что понял, что не может так долго вести. Я уже не хочу играться, знаете, с этими вероятностями. Часто, когда вижу, что у нас будет опытный пилот, я думаю, это херово. Он дохуя летал, я дохуя летал. Что мы делаем вообще сейчас? Мне нужен абитуриент авиационного училища.